место Купенск. Да, червона фуэля. Працюем сегодня двумя экипажами. Фиат, скорячок. Это группа, эвакуация города Купенск. Сегодня у нас одна людина. Працює сегодня экипаж Гарик Змей. Йдемо за жіночкою. Без зон, Гарик. уже в Купенск с утра эвакуацию вы ждете? Ну, тетя пожелаю. Ну Понятно. да, деда. Вон ну, зеленая калиточка. Вот слева. Сразу вот это вот? Да, сразу. Заходи ага. Злая собака ушла приезжал. <laughs> <laughs> Он как на улицу, покусает всех окружающих, да? Что такое злой? Да, ну, они не, не злой, овчар а просто. А, -а, -а. а, ты понимаешь, что овчар из себя пришел? Доброго дня. едем, да? детям, конечно. Так. Не забыла, документы не забыла. Документы взяли, да? да, да. Проверьте еще раз. Не, я знаю, я их ага, проверяла. Это все. Аккуратно. Не ого Ага-ага. Сейчас мы вас поднимем. Рукой вот там туда. Ноги не сгибаются? Да, вот так, наверное, как-то как-то Вот так. Опа! Голову, голову. Мой же я молоде. Спасибо. Туда дальше. Двигайтесь туда, чтобы меньше трусило. А что, вы одну ее поведете? Ничего не берете. Все, пока никого. Сегодня просто джекпот. Не повезло. Нет, ну, нету второй ну, день. Да, мы знаем. Балбет по черному последнюю неделю. Крепко, да? Кабы? В СЗО и Кабы, все есть. И в певишек. Ну и в там дальше были, там и в певике. Ну, хорошо. Размер. А вы что не уезжаете? Мне ну, тут хорошо. как тут хорошо если ну. надо будет ще комусь выехать нехай ага. дякую. там же что же оставались тоже горили хорошо а потом там раз и надо все ему уезжать ну я пока все, не хочу что не надо ну смотрите как? да тогда да, набирайте сразу приедем а заберемо вас А дерева привалило, там женщина. Мы тут своих идей бабушку забрали. А вот это мы забирали тут 180-килограммовую женщину.